Вас, друзі, це програма Суботні зустрічі. Справжній фурор викликав сольний концерт нашої запорізької співачки Світлани Ремженої. Це був чудовий подарунок запоріжанкам в дні весняних свят і не тільки запоріжанкам, а й всім шанувальникам академічного вокалу оперного співу і багатьох інших музичних напрямків. А перш за все, шанувальникам творчості Світлани Ремженої, сьогодні Світлана, наш гість. Дякую дуже вам за те, що ви прийшли до нас у студію. Я потім розмірковувала, в чому ж такий феноменальний успіх цього вашого проєкту. І спробувала для себе розкласти по полицях угу. все. От якщо розпочинати і все вибудовувати по порядку, то можна сказати, що перш за все, левова, левова частина успіху цього проєкту це його багатожанровість. Тобто ми можемо сказати, що це концерт. Да. Концерт. Але в рамках цього концерту дуже, -дуже багато музичних напрямків продемонстровано. Такое, да. Як визрівала. Ця идея? Расскажите, будь ласка. Ну, во-первых, огромное спасибо за такие теплые слова. Очень приятно слышать это, потому что я еще нахожусь в послеконцертном я таком состоянии. Поэтому ну, тяжело сейчас анализировать. Но радостно было видеть полные залы. Очень приятно это все было. А э, вот такой вот успех, наверное, э, объясняется тем, что ну, я так надеюсь, что мой зритель за мной соскучился, потому что за годы работы в филармонии э, моей я баловала и себя, и зрителя регулярными постоянными концертами. Все вы правда. Олечка тоже Все освещали. И я, я очень рада вот нашей встрече, потому что ну, как бы, я без вас вообще не представляю мы своих концертов. Потому что нас... мы сопровождаем друг друга уже долго лет, и это очень приятно. И, как говорится, старый друг лучше новых двух, Извини. а вы так лучше и десяти. я соскучилась за зрителем, я соскучилась за большими проектами, хотя, конечно, я не жалуюсь, потому что в театре как бы были большие постановки и «Опереты принцесса цирка», и «Королева Чардаша», но тут же совершенно по-другому все, совершенно все иное, и это впервые в моей жизни такой большой, я не могу его назвать эстрадный концерт. И вот по отзывам я даже тоже вот тяжело как-то характери характеризовать, это даже и не концерт, это, ну как скажем, Такое <сустріч> да. з глядачем, безумовно. Да, да, ну, меня, нехай, как... це буде, нехай це буде якийсь новий жанр. Нічого страшного. Да. Тяжело брі. Я взагалі вважаю, що це в вашому житті певна веха. Однозначно, да, це настільки... якась така дуже важлива сходинка. Рубежний, да, концерт, тому що ми багато чого чули раніше е, на сцені філармонії обласної. А ось тут в театрі, нібито, здавалося, академічний музично-драматичний театр, де завжди на першому плані були драматичні актори, а актори вокалу завжди якось так на другому плані. І ось ви виходите на перший план і робите фурор. Да, і, і Це і... щось неймовірне. Спасибо еще раз. И я очень, я очень счастлива, безмерно счастлива, что в этом концерте участвуют ну, э, ну, практически все силы театра. Это и балет, и также м -м, артисты наши, э, и драматические в том числе. И я считаю, что мы должны э, помнить о том, что мы музыкально-драматический театр. И э, э, не обязательно актеру, который играет в театре, нужно обладать какими-то сверхспособностями вокальными. Я очень счастлива, что вот ну один номер, ну до начала, да, вот в красотках кабаре присутствовали мальчишки, они пели, они танцевали, драматические актеры и э ну, мне очень радостно было, что мы участвуем все в этом деле музыкальном, скажем так, Каюсь, что были такие у меня мысли, что да, как-то чуть-чуть мы по поодаль стоим, да, вот артисты, вокалисты, театра. но вот как-то этот концерт дал большую уверенность в себе и по реакции балета, по реакции артистов, ребят, которые участвовали в концерте, за что им я тоже очень благодарна. Я поняла, что, ну, это действительно эм, имеет место быть раз это интересно для зрителя два и мы должны в этом направлении работать три потому что мы музыкально-драматический театр академический безусловно новые формы э, ну, должны искаться да но вот это вот основное вот э, какие-то вот основные фундамент да как бы искусства вот музыки классическое искусство да академическое мистерство. искусство да мы должны нести в вдохом академичного театра безусловно скажем да, как простор безбрежное море, наши чувства широко. Сейчас в нем найдем и льгое, мы вернее его не сморя, только с милым сердцем нам легко. Я считаю, что этот концерт, он справился с этими задачами, наш концерт, и э, очень я счастлива, и хотела похвастаться, что э, впервые в моей жизни я как бы э, прочитала свой собственный стих. Э, прочитала... Я еще хотела торопиться с этой темой. Да. Чтобы мне друзья сказали, что вы пробуете себя в поэтичном жанре. І на цьому концерті пролунали ваші вірші. Я пам'ятаю цей момент. Тоді перехоплювала подих. Но для а... меня тоже это очень волнительный был номер. И вот я, раз... я благодарна, что он был хореографически обыгран. Я очень хотела, чтобы это не выглядело, как вот я вышла и в образе это все прочитала. Но потому что я читать не умею и не хочу. И к тому же свои произведения очень тяжело читать. Очень, очень тяжело. Легче чужое прочитать вот с, с выражением, знаете, как в школе говорят. Поэтому я к тому же я очень строго отношусь вот к своим стихотворениям. И я очень хотела, я просила режиссера Татьяну, говорю, прочти. Она говорит, ну как, ну не надо. Давай ты, вот. И я бы хотела попросила, чтобы это было пластически обыгран этот стих, потому что он настолько для меня сокровенен, но настолько для меня важен и настолько ну, современен, я бы сказала, вот, и по ритму тоже для меня, как бы он такой удивительный этот стих. И мне очень захотелось вот найти такую форму подачи стихотворения. И вот Татьяна Александровна, она откликнулась, за что я ей очень благодарна. И мы подыскали вместе вот эту музыку фоновую. То есть это было такое творчество. И вот когда меня перед концертом спрашивали, там, что вы ждете от концерта, я на тот момент уже была настолько счастлива вот такой вот мелочи. Знаете, для, творческого чека очень важно, да, вот какая-то вот. Вот какую главную милич. думку треба было донести до глядача, до слухача. Я очень хотела, чтобы это было чтобы это был час какого-то другого измерения. Мне очень понравилось, понравились слова очень хорошего моего друга Инессы Атаманчука, Атаманчук, журналистки. Я сказала, я бы хотела, чтобы мой концерт был похож на исповедь. Мы как-то с ней обсуждали, она говорит, не надо на исповедь, не надо. Пусть это будет то участие какое-то пусть это будет э, э, что-то сокровенное пусть это будет беседа и пусть это будет на равных то есть э, и как-то меня так затронул вот это затронула эта фраза то есть действительно обнажать душу раскрываться рвать себя наизнанку не хотелось хотелось просто э, взять вот за руки вот так вот как-то вот знаете как по-детски звучит звучит и вот вместе пойти зайти в этот мир искусства вот это волшебное который позволяет нам открыл для для нас эти двери, да, и пойти туда. И вот, к сожалению, вот наши времена вот эти вот страшные, я бы сказала. Это война наша, война в наших душах, война в обществе, война. Ну, я бы сказала На вообще донах. в мире, если тотально, да. И мы очень, мы сейчас очень страдаем вот душевно особенно. И я вот такую вот конкретную цель я преследовала просто и приложила все усилия для этого. Просто отвлечься, забыть на этот час 15, забыть о всем, что о нашей реальности и вспомнить о том, что мы умеем мечтать, вспомнить о том, что у нас есть душа, вспомним про небо, в которое мы очень редко смотрим, да, ну вот вот какие-то Пр... такие вещи и прагнение любить любовь, один одного свою да. землю, своих друзей, да, свое место, беречь. свою Украину, беречь, беречь, любытой трепет, трепет, так. нежность. Вот к этому я хотела, действительно, правильно сказала Инесса, Не надо надрыва, не надо исповеди, не нужна сейчас эта исповедь, нужно э, вспомнить прекрасно. Прагнение до светла. вашем тоже я поняла что ну добились мы мы добились этого вот безумно безумно с, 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 с трупой со всей но ну, как бы я без них не не представляю как бы успеха театра с нашим оркестром то есть вот это, это настолько коллективный труд и вот я вот повторюсь может быть знаете вот как говорят что когда один человек молится молитва доходит до, до Бога да когда молятся больше людей это намного сильнее и и для людей и для вот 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 того кто там да это ну это прежде всего нужно, безусловно. Вот, поэтому вот эту цель я высокую преследовала в идеале. вот так и можно называть его цей новый жанр? Концерт спи Концерт спи участь. Да, я это знаю, красиво. что под дахом вашего театру в очень часто выникают новые поисковые экспериментальные жанры. Это прекрасно, так. да. Это прекрасно. Ну, И я это рада, что на афишах це. я а? рада, что я вот ну, э, мы мы не я мы в музыкальном плане вот эту лепту тоже внесли. Безусловно, это не авангард. Безусловно, это ну не что-то такое классика, дерзкое, классика, но она очень сучасна выглядела. Вот, вот, как бы вот вот этого я очень не хотела, очень. Mm -hmm. Это то, что я умею, то, что у меня хорошо получается, и э, не хочется, знаете, как э, ради эффекта творить эффекты, не хочется. Я считаю и убеждена и на том стою и думаю, что я правильно иду, что искренность Искренность, профессионализм и работа над собой это всегда окупается. независимо от того, в каком жанре ты работаешь. Mm -hmm. А быть, чтобы казаться, знаете, как это не мое, и не хочу я этого. Mm -mm, не хочу. Вы знаете, Светлана, если торкнуться еще раз поэтичной тематики, э, песня Живые театры это також на ваши вещи По свято театру да, я э, написала три года назад, на День театра, вот этот текст к песне, это, кстати, песня Златы Огневич, вот, на английском языке она исполнялась, и вот как-то она меня поразила, и эм, очень быстро возник этот текст, и вот сейчас, как бы, эм, и на концерте тоже, она вот как визитная карточка, что ли, моя стала эта песня, но очень здорово, что такая глубокая песня имеет, я думала, она прозвучит на День театра один раз, Чи и можно все. Можно ее воспринимать, как знание у своей виданности то та... Да, true. да. Да. Сцена, дом души и мыслей, сцена. Здесь живешь и знаешь цену свободы. ви сказати, що насправді відбувається такий процес руху до театру ще більше і більше, крок за кроком? Ну, нас, нас, як учасників театру, як служащих театру, да, ну, я чувствую, що зараз немножко з'явилось вот, таке ну, і ну, ну, укріпляти театр. Я маю на увазі, що ви, як артистка вокалу, Продовжуєте рухатися в бік театру, більше більше занурюватися в цей да. формат, скажімо так. Безусловно, безусловно. Тому що там було багато театрального. Взагалі, от цікаво, як ви бачите роль е режисера-постановника в, в цьому uh, дійстві? Ну, багато uh, фантазії було, і це було дивовижно, роль, це було яскраво. Да, роль колосальна, і це і прекрасна відеопроекція, і е і музикальне оформлення. мизансцены, потому что, ну, как бы, э, ну, мы же певцы как, статичный народ, да, так. и тут э, э, Татьяна приложила руку к этому, Над, с нами работали балетмейстеры, Татьяна вы, Лещева, иди, да, да, Татьяна Лещева, Тамара Михайловна Боброва работала с нами, вот с вокалистами, со мной, с Александром Блиновым, э, Татьяна Владимировна Астафьева вот ставила вот такие танцы тоже, вот песня танец песни, скажем так, э, то есть работала работала очень много людей и Татьяна она сумела вот собрать нас всех, потому что, ну, как бы мы каждый сам по себе, знаете. А вот тут так получилось, что все сошлось, и это безусловно ее заслуга. также я бы хотела поблагодарить и директора нашего Владимира Николаевича, что тоже поддержал этот проект. и я думаю, что это будет очень хорошим началом для развития вот музыкально музыкальности, да, в театре. это очень прекрасно. и он, ну, скажем так, он сдвинул эту с мертвой точки нас всех музыкантов. поэтому, ну, как бы пошел процесс. и я уже давно поняла, что я влюб ну, влюблена в театр. и я очень счастлива что я могу ему быть полезным и я думаю, что и роли не за горами и я смогу раскрыться и как ну, больше как артистка вот, хотя э, все-таки я, конечно, у меня мир ощущения через вокал. То есть как бы тут я не смогу через себя переступить и я смотрю, как ну, работают наши артисты, да, mm -hmm. то есть как бы мне, я не претендую, нет, нет, на какие-то вот колоссальные драматические вещи, но начало положено. Я так. не знаю, как это будет, но я знаю, что будет результат и я знаю, что если я этого хочу, я, мы придем к какому-то, какой-то форме еще другой. Ну, mm -hmm. мне кажется, что это будет таро. Рований такий широкий шлях для такого жанру для академічного співу різного співу в зарізного да тім боля зрітілю для ось, того, щоб артисти вокалу виходили на перші позиції. На перші далі, да, хоча б на рівні. то скак, бо бы миємо право і и... тим більше глядачем. Це затребувано. Однозначно, зритель очень ждет и музыки, и пения, и э, вот этого вот легкости, этого праздника. Понимаете, нам сейчас не хватает вот этого праздника в хорошем смысле этого слова, да, не свадьба там и так далее, а вот именно вот... Э, Високохудожественного такого праздника, вистранева, продумана, Ну, напевно, душі прекрасних поривань можна да. так сказати. Да, да, то, що, то що надихає, що веде у якісь інші виміри. Так, так, так. я напевно зараз все ж таки виходжу на таку остаточну відповідь на свої питання, які мене мучили. В чому полягає цей успіх цього проекту? Мені здається, що. И ансамблевая игра, и музыка, и светло, и постановочные моменты, музична ферия, балет, театральный антураж, все, это работало на вашу особистість, на максимальное раскрытие ваших талантов. И в то же самое время каждый проявился ну индивидуально, красиво, то есть это не было такое, знаете, как я я не хотела и очень боялась этого, Внес да? свою фарбу. Почему? Да, да, свою вот индивидуальность, и я очень ценю это в артистах, вот, мне не хочется, чтобы это был, ну, как антураж, да, скажем так, я очень хочу, чтобы показали себя люди, и вот, вот ну, у нас танец был потрясающий, «Свет в окне» назывался, вот, наши солисты Данил и Наталья Коробочки, вот, очень много прекрасных отзывов они собрали, и, ну, кроме радости, у меня это не вызывает. Хотя мне, мне неудобно после них было выходить, потому что такие аплодисменты. Вот, и вот мальчишки, когда красотки Кабаре спели вот такой номер из «Королевы Чардаша» Кальмана, я стою, думаю, «М -м -м, так хлопают, и мне ну как-то так, знаете, такое, ну, думаю, ой, класс, ярко так. Вот, но и в то же время радость меня переполняла, потому что у нас столько много талантливых, музыкально одаренных и артистов, и вокалистов. Ну, так хочется, чтобы мы проявились все в этом. И, ну, кроме радости, Радости, конечно, ничего это не вызывало. Честно. И восхищение. То есть вот это восхищение не давало мне выйти, думаю, ему ой, ой, неудобно. Ой, ой, так хлопает им. Ну, то есть вот такое какое-то смешанное чувство, ну, завистью я не могу это назвать, и расстройством нет. Это вот какое-то другое чувство, неизведанное. Ну, ну может, Будем уважать еще, это просто ухвалывание. Да, и, и радость, вот, ну, восторг от того, что э, в твою сторону смотрят артисты, и танц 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 танцоры, и все-все-все. Вот это вот ощущение... И на одну идею. Да, на одну идею. Да, не, не на солистку одну, а вот именно... На, на ту ідею, яку я предложила. Ось, Ось і то. весь секрет успіху. Ну, мабуть, <рес> да, да. давайте нагадаємо, що наступного разу концерт відбудеться 30 березня, так, так. а потім сподіваємося, ще, що ще в квітні, травні, червні да, ви повторите. Ми, ми... Очень хотим, чтобы этот концерт был в репертуаре, и, ну, в дальнейшем тоже, как бы, по зритель не расстраивается, что, как бы, одинаковые концерты мы планируем и дополнять э, эти блоки концертные, потому что благо репертуар есть. Сказать мне дорогому нашему зрителю есть, что и я очень счастлива пригласить зрителя и эм, буду рада видеть каждого, кто придет, потому что эм, действительно это. Это концерт, который достоин того, чтобы развиваться. Да, чтобы на него ходить и смотреть. Я вам дуже дякую за участие в нашей программе. Желаю, чтобы и на дійсно ваш новый жанр мав розвиток и наполнялся новым, прекрасным знамением. Большое спасибо. дуже спасибо за прощание. Всего наилучшего.